أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Рассказываю о военных походах времен пророка, мир ему и благословение Аллаха. Сегодня я расскажу о первом походе под руководством Курза ибн Джабира. Этот поход состоялся в месяце Шавваль 6-го года по хиджре против племени Урайна. По мнению некоторых, этот поход возглавлял Саид ибн Зейд, но большинство склоняется к тому, что его возглавлял Курз ибн Джабир. Также существует мнение, что его возглавлял Джарир ибн Абдуллах, но это утверждение было опровергнуто, потому что Джарир ибн Абдуллах принял ислам через 4 года после этого похода. Причина похода. Причиной этого похода стало то, что к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, пришли несколько человек. В Сахих Аль-Бухари, в книгах о джихаде и о возмещении за убийство передается от Хазрата Анаса, что эти 8 человек были из племени Укаль и Урайна. Согласно Ибн Джариру и Абу Аване, 4 были из племени Урайна, 3 из племени Укаль, а 8-й человек не принадлежал ни к одному из этих 2 племен, его происхождение неизвестно. Они пришли к посланнику Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, и беседовали с ним об исламе. В одном из повествований говорится, что они принесли баят, приняли ислам и были больны. Абу Авана передает, что они были очень слабы, их кожи стали очень желтыми и животы раздулись. Они сказали: «О посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, приюти нас и накорми нас». Они остановились на веранде Масджид ан-Набави, мечети пророка, мир ему и благословение Аллаха. Когда они выздоровели, климат Медины оказался для них неподходящим. То есть болезнь и слабость, вызванные голодом, прошли, но в целом городской климат Медины не соответствовал их состоянию. Согласно Ибн Исхаку, климат оказался для них неподходящим, и они ослабли. Хотя, с одной стороны, они выздоровели от болезней и слабости, вызванных голодом, с другой стороны, у них появились новые болезни. В любом случае, в одном из повествований говорится, что в те дни в Медине распространилась эпидемия болезни, называемой барсам. Барсам – это заболевание, которое влияет на ум, вызывает отек на голове и воспаление в области груди. Они сказали: «Эта болезнь уже пришла сюда, и климат Медины для нас неподходящий. Мы скотоводы, а не земледельцы. Организуйте для нас возможность выпивать молоко». Тогда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «У меня нет ничего другого для вас, кроме как отправить вас к молочным верблюдицам». И он отправил их к стаду верблюдиц на пастбище. В одном из повествований говорится, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправил их на пастбище Фифа и Хабар. Фифа и Хабар были пустынными местами недалеко от Медины. Как бы то ни было, из этого повествования следует, что они не остались в Медине надолго, а вскоре покинули город. После того, как они начали пить молоко верблюдиц, их здоровье улучшилось.
Еще в одном повествовании говорится, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, решил отправить их к верблюдицам, чтобы они исцелились, употребляя их молоко. Эти верблюдицы были получены в качестве садака. Они прибыли туда и пили молоко верблюдиц, а когда они выздоровели, их тела вернулись в нормальное состояние, и их животы пришли в норму, они снова вернулись к неверию после принятия ислама. И затем, захватив молочных верблюдиц, они погнали их с собой. С одной стороны, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, проявил к ним огромное милосердие, а они, выздоровев, обманули и угнали его верблюдец. Рассказывается, что освобожденный раб Ясара и некоторые его спутники догнали их и потребовали, чтобы они вернули верблюдец, а они вместо этого напали на них. Хузур поясняет, то есть эти люди, которые пришли, приняли ислам и затем выздоровели, попив молоко верблюдец, после этого отреклись от ислама и угнали верблюдец, а когда мусульмане, охраняющие верблюдец, догнали их, они напали на них. Они отрезали Ясару руки и ноги и выкололи ему глаза и прокололи язык колючками, и в результате он стал мучеником. И после этого они напали на других пастухов и убили и их. Один из них убежал и, придя к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сообщил ему, что эти люди напали на пастухов, убили их и увели верблюдец. Согласно повествованию Мухаммада ибн Умара, одна женщина из племени Ауф, сидя на осле, проехала мимо Ясара, который лежал под деревом уже мертвый. Она вернулась к своему племени и рассказала им о произошедшем. Люди из ее племени прибыли на это место и увезли тело Ясара в сторону Куба. В Сахих Муслима повествуется, что у посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, было 20 молодых людей из числа ансаров, которых он отправил в поход. Еще в одном повествовании говорится, что вслед за ними он отправил 20 конных воинов, то есть за этими людьми, которые угнали верблюдец. Среди них были следующие сподвижники: Салма бин Аква, Абу Рухам, Абу Зар Гафари, Бурейда ибн Хусейб, Рафи ибн Макис и его брат Джундаб Биляль ибн Харис, Абдулла ибн Амар ибн Ауф Музани, Джаваль ибн Сурака Салби и Сувейд ибн Сахар Джухни. Все они были из числа мухаджиров. Их амиром был назначен Курс ибн Джабир Фихри. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправил их преследовать врагов, и вместе с ними он отправил следопыта, который следил за их следами. И посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, молился против врагов следующими словами: «О Аллах, ослепи их в пути и сделай их путь уже, чем толщина верблюжьей кожи». То есть сделай их путь настолько трудным, чтобы они не смогли продолжать свой путь. И Всевышний Аллах так и сделал. И они были пойманы, и к утру их привезли к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Хузур поясняет, то есть их схватили эти 20 человек, которые были отправлены за ними. Еще в одном повествовании рассказывается, что сподвижники во главе с Курс ибн Джабиром отправились на их поиски и двигались до наступления ночи и провели ночь в местности Харра. На следующее утро они продолжили свой путь, но не знали, куда отправились враги, и вдруг они увидели одну женщину, которая несла на плече верблюжье мясо. Они подошли к ней и спросили у нее, что она несет. Она сказала: «Я проходила мимо людей, которые зарезали верблюдицы в роще, и они дали мне это мясо». То есть они дали ей кусок мяса с бедра. И она сказала, что они находятся вон в той роще,
и вы найдете их по дыму, который идет из того места, где они разбили свой лагерь. Сподвижники отправились в ту сторону, и когда они подъехали к ним, они уже закончили свою трапезу. Сподвижники потребовали от них сдаться, и все они без исключения были взяты в плен. Сподвижники связали их и, посадив их на коней, отвезли их в Медину. В это время посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, находился в местности Рагаба. Рагаба — это место, находящееся рядом с Джурафом, на расстоянии 3 миль от Медины. И сподвижники отвезли врагов к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. В одном повествовании Хазрат Анас повествует: «Я пошел за ними с несколькими юношами в местность Рагаба, где сливаются потоки воды. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, приказал принести иглы, их накалили и выжгли этим врагам глаза. Это было сделано в ответ на то, что они сделали с пастухами». Еще в одном повествовании говорится, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, приказал отрубить им руки и ноги накрест и выжечь им глаза раскаленными иглами. И оставили их в таком состоянии под солнцем. Еще в одном повествовании говорится, что им выжгли глаза раскаленными иглами и оставили их под солнцем. И когда они просили воду, им не давали ее. Хазрат Анас повествует: «Я видел одного из них, который, испытывая жажду, облизывал свои губы языком и пытался найти прохладу от жары и солнечного зноя, и в этом состоянии он умер. И кровь из их ран не была остановлена посредством прижигания раскаленным железом. То есть им не была оказана медицинская помощь, которая практиковалась в то время». Абу Килаба рассказал: «Эти люди были жестокими убийцами, грабителями, ставшими вероотступниками после принятия ислама и ведущими войну против Аллаха и посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха». Ибн Сирин написал: «Событие с племенем Урайни произошло до ниспослания учения о наказаниях. На первый взгляд кажется, что мусульмане поступили жестоко, однако исламское учение о наказании было ниспослано позже, и это учение следующее. Действительно, воздаяние тех, которые ведут войну против Аллаха и посланника Его и стараются сеять смуту на земле, только в том, что будут они убиты или распяты, или будут отсечены у них руки их и ноги их накрест, или будут они изгнаны из страны. Это для них позор в мирской жизни, а в будущей жизни для них кара великая. Одним словом, после того, как было ниспослано это учение, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, больше никогда не приказывал выкалывать глаза, отрезать руку или ногу врагам. И после этого, кого бы посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, не отправлял в поход, он запрещал им обезображивать тела врагов, а напротив, он призывал сподвижников раздавать садака, милостыню. Мухаммад Умар бин Вагди и Ибн Саад повествуют, что враги угнали из пастбища 15 верблюдец, и то, что с ними после этого сделали, было возмездием за то, что они сделали с мусульманами. Однако после ниспослания исламского учения о наказании, такого возмездия в отношении врагов никогда больше не совершалось. Это является ответом на обвинение в адрес ислама о проявлении жестокости. Однако подробные ответы и разъяснения в связи с обвинением противников, почему против врагов ислама было применено такое возмездие, можно найти в книге Хазрата Мирзы Башара Ахмада «Сират Хатама Набиин. Жизнеописание печати пророков». Хазрат Мирза Башир Ахмад в связи с этим пишет:
Эти дни были очень угрожающими для мусульман, потому что вся земля была охвачена пламенем вражды, разожженными курайшитами и иудеями. Более этого, согласно своей новой стратегии, они решили, что вместо того, чтобы систематически нападать на Медину, ей следует вредить тайными методами. Кроме того, поскольку обман и предательство были присущи некультурным племенам Аравии, они были непреклонны в желании причинить мусульманам вред любыми возможными средствами. Таким образом, событие, о котором мы сейчас упомянем, является лишь звеном этой зловещей цепи событий, которая закончилась ужасным образом. Подробности таковы. В месяц Шаваль 6-го года хиджры, 627 год нашей эры, несколько человек, а именно 8 человек из племен Укаль и Урайна, прибыли в Медину и, выражая свою любовь и их привязанность к исламу, приняли ислам. После некоторого пребывания в Медине климат города негативно сказался на их здоровье, вызвав у них заболевание желудка. Используя это как предлог, они обратились к пророку, мир ему и благословение Аллаха. Они пожаловались на свою болезнь и сказали: «О посланник Аллаха, мы бедуины, которые провели всю свою жизнь среди животных. Мы не привыкли к городской жизни и поэтому заболели». Пророк, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «Если вы чувствуете себя плохо в Медине, тогда выйдите за пределы города и остановитесь там, где находятся наши верблюды, и пейте их молоко, вы поправитесь». В другом повествовании упоминается, что если они сами попросили: «О посланник Аллаха, если ты позволишь, мы хотели бы выйти за пределы Медины, где находятся твои верблюды», и пророк, мир ему и благословение Аллаха, дал им разрешение. Как бы то ни было, они получили разрешение пророка, мир ему и благословение Аллаха, и отправились жить на пастбище, где паслись верблюды и мусульман. Однако, когда эти несчастные люди разбили там лагерь, восстановили здоровье после жизни на свежем воздухе и употребления молока верблюдов, они внезапно напали на пастухов этих верблюдов. Они не только убили их, но и сделали это с невероятной жестокостью. Сначала зарезали их, как животных, а когда в их телах еще оставалась жизнь, они протыкали их языки острыми шипами пустыни, чтобы их страдания усиливались, если они пытались двигаться или издавать звуки от жажды. Эти варвары на этом не остановились и, используя горячие угли, выжигали глаза полумертвым мусульманам. Таким образом, невинные мусульмане погибли, корчась от боли в открытом поле. Среди убитых был личный слуга пророка, мир ему и благословение Аллаха, по имени Ясар, который был назначен пасти верблюдов пророка, мир ему и благословение Аллаха. После этого убийства варвары собрали всех верблюдов и сбежали. Об этих событиях сообщил пророку, мир ему и благословение Аллаха, пастух, который сумел сбежать. Пророк, мир ему и благословение Аллаха, немедленно собрал отряд из 20 сподвижников и отправил их в погоню. Несмотря на то, что эти люди успели пройти некоторое расстояние, по милости Аллаха, мусульмане быстро их догнали и смогли захватить. Пленников связали веревками и привели в Медину. На тот момент пророку, мир ему и благословение Аллаха, еще не было ниспослано откровение о том, как поступать с теми, кто совершает подобные действия. Поэтому, согласно прежней практике, пока новые установления ислама не были ниспосланы, следовали законам людей Писания. Согласно закону Моисея, пророк, мир ему и благословение Аллаха, постановил, чтобы с этими жестокими людьми поступили так же, как они поступили с мусульманскими пастухами в качестве возмездия и равного наказания. Это должно было послужить уроком для других. Таким образом, почти таким же образом эти люди были казнены в открытом поле за пределами Медины. Однако Аллах предписал иной закон для ислама, и с того времени даже в качестве возмездия и равного наказания была запрещена практика нанесения увечий.
Другими словами, было запрещено уродовать тело преступника или отрезать части его тела в качестве возмездия. Мы не будем излишне углубляться в данный случай, поскольку жестокость, проявленная неверующими по отношению к мусульманам, носила исключительно варварский и бесчеловечный характер, не имея по собой никакого справедливого основания, кроме как ненависти к исламу. Более того, все, что было сделано с ними в наказании, являлось лишь возмездием и справедливым ответом. Это произошло в условиях, когда вся земля была охвачена пламенем вражды против ислама. Кроме того, данное решение соответствовало Моисееву закону, но даже тогда ислам не утвердил этот закон, а запретил такие действия в будущем. В таких обстоятельствах ни один разумный человек не может выдвинуть обвинения. Также следует помнить, что эти люди изначально прибыли в Медину с дурными намерениями. Более того, весьма вероятно, что они были обучены своим племенем жить среди мусульман и вредить им. Также возможно, что у них были злые намерения против самого пророка, мир ему и благословение Аллаха, но не найдя подходящей возможности в Медине, они предложили уйти за пределы города. Их злой умысел можно также оценить по тому факту, что то, как они обошлись с мусульманскими пастухами, было не просто действиями воров и разбойников, а актом варварской мести. Если бы они изначально стали мусульманами искренне, а позже, увидев верблюдов, их намерение изменилось, то в таком случае они должны были бы просто забрать верблюдов и сбежать. Если бы пастухи встали на их пути, они могли бы в крайнем случае убить их и уйти. Однако то, как они убили мусульманских пастухов, подвергнув себя опасности, затягивая эту кровавую резню и подвергая мусульман пыткам, очевидно показывает, что это действие было не следствием случайной жадности. Наоборот, это явно носило характер вражды и стало результатом глубоко укоренившейся злобы и давней ненависти. В ответ на это жестокое действие пророк, мир ему и благословение Аллаха, поступил в строгом соответствии с Моисеевым законом, который существовал до ниспослания исламских установлений. Однако вскоре после этого были ниспосланы исламские предписания, и подобное наказание было объявлено недопустимым, даже в случае возмездия. Так в Сахих Аль-Бухари написано: «После этого случая пророк, мир ему и благословение Аллаха, подчеркнул важность великодушия и щедрости и запретил калечить тела врагов при любых обстоятельствах». Различные западные исследователи, включая Мьюира, выразили свои, как обычно, возражения, утверждая, что способ, которым были казнены эти убийцы-разбойники, был жестоким и варварским. Однако, если учесть все факты данного случая, репутация ислама остается абсолютно незапятнанной. На самом деле это было не решение ислама, а решение Моисея, закон которого христианский мессия не отменил, а подтвердил. Возможно, наши оппоненты имеют в виду изречение христианского мессии: «Если кто ударит тебя по правой щеке, поставь ему и другую. Если кто хочет забрать твою рубашку, отдай ему и верхнюю одежду. Если кто принудит тебя идти с ним 1 милю, иди с ним 2». Если это так, тогда, безусловно, наши оппоненты имеют право выдвигать такие обвинения. Однако вопрос в том, считает ли хоть один разумный человек это учение практически применимым. Более того, за последние 1950 лет, теперь уже более 2000 лет, следовал ли хотя бы один христианин, будь то мужчина, женщина, община или правительство, этому учению? Несомненно, это учение прекрасно звучит, когда это провозглашают с кафедры и используют в проповедях.
Однако в реальной жизни это учение абсолютно неприменимо, и ни один рациональный человек не готов следовать ему. इन 1950 सालों में अब तो 2000 साल से ऊपर हो गए Таким образом, представлять такие эмоциональные модели, как эталон, и на их основе обвинять мусульман — это лишь демонстрация собственного невежества. बात करने के लिए बेशक ये एक उम्दा तालीम Конечно, обратите внимание на закон Моисея, который, в отличие от Иисуса, был законодателем и понимал суть закона. के लिए तैयार हो सकता है इस सूरत में इस किस्म के जज्बाती खिलौने सामने रखकर Или же исследуйте практическое поведение христиан, а не только их заявления. Истина станет очевидной. Ни одна религия не может сравниться с исламом в прагматичности, потому что ислам следует тому, что проповедует. Он не имеет двойных стандартов, и его слова и действия настолько возвышены, что ни один разумный и беспристрастный человек не сможет выдвинуть против него обвинений. तो फिर हकीकत वाज़ेह होती है कि अमली मैदान में कोई मजहब इस्लाम का मुकाबला Напротив, такой человек будет склонен хвалить ислам. वही करता है Как и Моисеев закон, ислам не призывает к мести при всех обстоятельствах и не настаивает на применении возмездия безо всякого разбирательства. हर दो इस आला मुकाम पर फायज हैं कि कोई अक्लमंद गैर मुतासब इंसान इन पर एतराज़ नहीं कर सकता Но он и не учит, что наказание никогда не должно быть применено или что преступника следует поддерживать в его преступном намерении, как это предполагается в христианском законе. तबर चलाते जाओ Вместо этого ислам отвергает эти две крайности и предлагает умеренное учение, которое является основой истинного мира в мире. Оно гласит: «И воздаяние за зло, зло подобное ему, но тот, кто просит и улучшит, то награда его на Аллахе. Воистину не любит он несправедливых». То есть наказание за зло должно соответствовать причиненному злу. Однако, если обстоятельства позволяют надеяться на исправление путем прощения или мягкости, то прощение и мягкость являются предпочтительным образом действий. Такой человек будет заслуживать прекрасного вознаграждения от Аллаха. Это то учение, которое ислам представил относительно этого вопроса, и ни один разумный человек не может отрицать того, что это непревзойденное учение, которое учитывает все аспекты человеческих нужд. Более того, даже в случае наказания ислам установил ограничения, чтобы они не нарушались, и решительно осудил варварские акты, такие как нанесение увечий. से इनकार नहीं कर सकता कि ये एक बेहतरीन तालीम है В сравнении с этим, несмотря на примерное учение Иисуса Христа, фактическое поведение, которое христиане проявили по отношению к своим врагам, и зверства, совершенные ими во время войн, представляет собой открытые границы истории, повторять которые здесь нет необходимости. इसके मुकाबले पर मसीह लोग बावजूद मसीह नासरी की इस नुमाइशी तालीम के जो अमली नमूना दुश्मनों के साथ साथ सलूक का दिखाते रहे हैं और जंगों में जिन अफ़ाल के मुर्तकब होते रहे हैं और हो रहे हैं वो तारीख़ Поход на Зикарт. Сейчас я расскажу еще об одном походе под названием Зикарт. В связи с этим походом есть разногласия между биографами и мухаддисами, хадисоведами. Мухаддисы считают, что этот поход произошел после заключения Худайбийского мирного договора и до битвы при Хайбаре в 6 году по хиджре в месяце Зуль-Каада и закончился в 7 году по хиджре в середине месяца Мухаррам. А биографы считают, что этот поход состоялся после битвы при Лахине в 6 году по хиджре в месяце Джамадиуль-Аваль. Согласно имаму Бухари и Муслиму, этот поход в Зикарт состоялся за 3 дня до битвы при Хайбаре, и они написали об этом после заключения Худайбийского мирного договора и до битвы при Хайбаре. इमाम बुखारी और इमाम मुस्लिम Аллама ибн Хаджар написал, что имам Ахмад и имам Муслим передали повествование от Аяса ибн Сальмы, которое подтверждает, что этот поход произошел за 3 дня перед битвой при Хайбаре. अल्लामा इब्न हजर ने लिखा है Хазрат Сальма бин Аква в своем повествовании сначала рассказал о заключении Худайбийского мирного договора и затем о событии в Зикарт, и затем написал, что они вернулись в Медину, и через 3 дня им было повелено отправиться в Хайбар. और फिर ज़ी कर्ब В отличие от этого, такие биографы, как Ибн Исхак и Ибн Саад, считают, что этот поход произошел в 6 году по хиджре до заключения Худайбийского мирного договора.
Хазрат Мирза Башир Ахмад Сахиб не написал об этом подробно, но в разделе, посвященном оставшейся части своей книги, он указал поход в Зикар до битвы при Хайбаре в 7 году по хиджре в месяце Мухаррам. Поход в Зикар также называется поход в Габа, потому что здесь вослись верблюдицы посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Габа находилась на расстоянии 4 миль от Медины в сторону Сирии за горой Ухуд. Этот поход называется Зикар, потому что Уейна ибн Хисн угнал верблюдиц посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и был преследуемым посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, до Зикарда. Зикард — это источник, расположенный примерно в 12 милях от Медины. Его подробности следующие. У посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, было 20 верблюдиц, дающих молоко, а также несколько других верблюдов, которые паслись на пастбище Бейза на пути из Медины в Хайбар. Они паслись от Бейза до противоположной горы. Когда наступила засуха, они были переведены на пастбище в Габе. Один пастух ежедневно доил верблюдиц и приносил молоко к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Но Уейна ибн Хисн аль-Фазари с 40 всадниками из племени Гатафан напал на этих верблюдиц и угнал их. Согласно одному из повествований, их вождем был сын Уейны Абдур-Рахман, а сам Уейна оставался позади, помогая своему сыну. Во время нападения враги убили Зарра, сыну Абу Зарра, который был пастухом этих верблюдиц. Жена Абу Зарра, Лайла, была захвачена и увезена в плен, в то время как жена его сына, находившаяся там, смогла сбежать от врагов. Кем был Уейна ибн Хисн? В его биографии говорится, что Уейна был вождем племени Бану Фазара во время битвы Урва, Газва аль-Ахзаб. Во время сражения Урва, когда 3 партии неверующих, объединившись с Бану Курейза, планировали мощное нападение на Медину, Уейна был вождем одной из этих партий. Повествуется, что Уейна ибн Хисна принял ислам после завоевания Мекки. В одном из преданий говорится, что Уейна принял ислам до завоевания Мекки и принял участие в этом походе. Он также участвовал в сражении при Хунайне и осаде Таифа. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправил Уейна ибн Хисна с 50 всадниками для подавления мятежа Бану Тамим. В этом походе не было ни одного из ансаров или мухаджиров. Причиной этого похода было то, что Бану Тамим задержали сборщика садака пророка, мир ему и благословение Аллаха, который вез с собой садака пожертвования. И затем, в период Хазрата Абу Бакра Сиддика, да будет доволен им Аллах, он присоединился к мятежникам и вероотступникам. И когда Тулайха объявил о своей пророческой миссии, он присоединился к нему. Тулайха сначала принял ислам, а затем стал вероотступником, и когда он был схвачен и был представлен перед Хазратом Абу Бакром, он попросил его проявить милосердие и простить его. Хазрат Абу Бакр простил его, и он снова принял ислам, однако позднее он вновь отрекся от ислама. Хузур комментирует: таким было состояние его веры. В одном повествовании рассказывается, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, запретил Хазрату Зара Гафари отправиться на пастбище Габа, но, несмотря на это, Хазрат Абу Зар отправился туда. В подробном описании этого события написано, что до нападения Уейны Хазрат Абу Зар попросил у посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, разрешения пойти на пастбище Габа. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал ему: «Я опасаюсь, что враги могут напасть на тебя с другой стороны, потому что мы не в безопасности от Уейны и его людей, и они могут напасть со своей стороны». Однако Хазрат Абу Зар настаивал на своем, и посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал ему: «О Зар! О Зар! Я опасаюсь, что твой сын будет убит, и твоя жена будет захвачена, и ты придешь, опираясь на посох». Хазрат Абу Зар рассказал:
Я был очень удивлен тем, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал, что он очень опасается за меня, и при этом я настаивал на своем, и клянусь Аллахом, все произошло так, как он сказал. Случилось так, что верблюдицы посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, были возвращены в загон после выпаса, и их напоили и подоили, и ночью мы легли спать. В эту ночь Уейна вместе с 40 всадниками напали на нас. Они закричали, мой сын вышел наружу, и они сразу же убили его. В связи с этим событием есть повествование от Сальмы бин Аквы о преследовании врагов. В книге Сахих Бухари сообщается, что Салама бин Аль-Аква, да будет доволен им Аллах, сказал: «Однажды я выехал из Медины еще до призыва на утренний намаз. Что же касается дойных верблюдиц, посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, то обычно они паслись вместе под названием Зикард. Через некоторое время мне повстречался раб Абдарахмана бин Ауфа, который сказал: «Похитили верблюдиц пророка, саллаллаху алейхи вассалям». Я спросил: «Кто взял их?» Он ответил: «Люди из племени Гатафан». И я трижды прокричал так громко: «Я Сабаха». Хузур поясняет, эти слова произносились во время опасности, так что этот крик услышали и в Медине. Рабаха я отправил в Медину, чтобы сообщить об этом посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, а сам бросился за ними вдогонку, никуда не сворачивая, и настиг их, когда они черпали воду из колодца. Тогда я начал стрелять в них из лука со словами: «Я сын Аль-Аква, а сегодня день, когда подлые погибнут». И когда я забрался на дерево, я начал стрелять в них из лука. И когда они шли по узким горным проходам, я забирался на горы и скидывал на них камни и отбирал у них всех верблюдец. В книге Сахих Муслима написано следующее: «Клянусь Аллахом, я продолжал делать это, преследуя их, пока по воле Аллаха у меня за спиной не оказались все верблюдицы посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Путь к ним открылся для меня, однако и после этого я продолжал преследовать и стрелять в них, пока они не бросили более 30 накидок и 30 копий, желая освободиться от лишнего груза. И чтобы они не бросали, я помечал это место камнем, чтобы посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, и его сподвижники могли найти их позднее». В других исторических книгах написано, что он освободил не всех верблюдиц, некоторых из них они угнали с собой. С другой стороны, когда об этом узнал посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, то было объявлено, что наступило время опасности, и было провозглашено: «О всадники Аллаха, седлайте своих коней!» И всадники тотчас стали собираться вокруг посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Первым к нему пришел Хазрат Мигдад, затем Хазрат Абад бин Бишр, потом Саад бин Зайд, Усейд бин Хузейр, Укаша, Мухарис бин Насла, Абу Катада и Абу Айш, и он приказал им отправиться вслед за врагами и сказал, что он тоже отправится следом за ними с 500 сподвижниками. Некоторые считают, что он отправился с 700 сподвижников. И он оставил в качестве своего наместника Хазрата Умми Мактума. И Хазрата Саада ибн Убаду вместе с 300 сподвижниками он оставил в Медине для ее защиты. Хазрат посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, привязал свое знамя к копью Хазрата Мигдада ибн Асвада. В связи с этим походом Ибн Исхак привел одно событие, в котором написано, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «О Абу Айш, не дашь ли ты своего коня тому, кто лучше тебя в верховой езде, чтобы он присоединился к сподвижникам против врага?» Хазрат Абу Айш ответил: «О посланник Аллаха, я самый лучший всадник». Абу Айш рассказал: «Я сказал это посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и затем погнал коня». Но едва я проскакал не более 50 ярдов, как конь сбросил меня на землю.
Я был удивлен тем, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал мне, что я должен отдать коня лучшему всаднику, а я утверждал, что лучший всадник — это я. После этого посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отдал моего коня Хазрату Муазу ибн Маису. Хазрат Сальма, который преследовал врагов, рассказал, что когда наступил день, к врагам на помощь прибыл Уейна. Отсюда стало ясно, что Уейна тоже отправился следом за ними. Он находился в узкой долине, а я поднялся на гору. Уейна спросил своих спутников: «Кто это?» Они ответили: «С самого утра и до сих пор мы находимся в трудном положении. Он преследует нас, стреляя в нас стрелами и собирая своих животных. Он забрал все, что у нас было». Уейна сказал им: «Он давно оставил бы вас в покое, если бы не знал, что следом за ним на помощь идут другие». Хузур поясняет: Уейна был умным и понял, что следом за ним на помощь идет армия мусульман. Он сказал: «Отправьте к нему несколько своих всадников, и 4 из них поднялись ко мне на гору». Я сказал им: «Вы знаете меня?» Они спросили: «Кто ты?» Я ответил: «Я Ибни Аква. Клянусь тем, кто оказал честь своему посланнику, мир ему и благословение Аллаха, ни один из вас не сможет схватить меня, и никто из вас не сможет убежать от меня, если я буду преследовать его». А один из них сказал: «Да, я тоже так думаю», и, испугавшись, они вернулись. Хазрат Сальма в Сахих Муслим повествует: «И враги вернулись, а я оставался на своем месте, пока не увидел между деревьями всадников посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Первым из них ехал Мурис ибн Нахсла Ахрам аль-Асади, следом за ним Абу Катада аль-Ансари, а за ним Мигдад ибн аль-Асвад. Между тем Абдурахман аль-Фазари ибн Уейна и его люди обратились в бегство, Я держал за повод коня Мурис ибн Насла Ахрама и сказал: «О Ахрам, берегись, чтобы они не сделали с тобой дурного, и подожди, пока нас не догонит посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, со своими сподвижниками». Ахрам сказал: «О Саляма, если ты веруешь в Аллаха и в последний день и знаешь, что рай истина и огонь истина, не мешай мне принять мученическую смерть». И я оставил его. Он вступил в бой с Абдурахманом ибн Уейна и ранил его коня. Абдурахман же пронзил его копьем и убил. После этого Абдурахман пересел на коня Ахрама, но его догнал всадник посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, Абу Катада, пронзил копьем и убил. Согласно другой версии, Хазрата Ахрама убил Убар. Убар и его сын ехали верхом на одном верблюде. Хазрат Укаша нанес ему сильный удар и убил их обоих одним ударом. Согласно другой версии, Хазрат Ахрама убил Масата. В связи с его мученической смертью упоминается один сон. Повествуется, что накануне сражения с врагом Хазрат Ахрама видел во сне, что для него открылись врата неба, и он вошел в небеса, и, дойдя до 7-го неба, он достиг Сидрат аль-Мунтаха, и ему было сказано, что это его место. Он рассказал этот сон Хазрату Абу Бакру, который сказал: «Да будет благословена твоя мученическая смерть», и на следующий день он стал мучеником. Следом за Хазратом Абу Катада пришел Хазрат Мурис. Всадник посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, Хазрат Абу Катада сразился с Абдурахманом Уейна. Они начали сражаться копьями, и сын Уейна, Абдурахман, перерезал поводья у коня Абу Катада. Хазрат Абу Катада убил его и сел на его коня. Есть повествование о сражении Абу Катада с Масадом Афзари. Согласно одному повествованию, когда Абу Катада узнал о нападении врагов, в это время посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вместе со своим сподвижником находился в местности Зубаб. Зубаб — это небольшая черная гора, которая находится на пути из Саниатуль-Вида к горе Ухуд. Хазрат Абу Катада пришел к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, обращаясь к нему, сказал: «О Абу Катада, выступай вперед, и Всевышний Аллах поможет тебе». Хазрат Абу Катада рассказал:
Я отправился вместе с одним спутником, и вскоре мы настигли врага. Мой спутник сказал, что у нас нет сил для противостояния им. Я сказал: «Ты хочешь сказать, что мы должны подождать прихода посланника Аллаха, мир ему и благословения Аллаха, то есть пока не подойдет вся армия, и затем мы атакуем вместо того, чтобы напасть вдвоем?» Я сказал ему, что я хочу, чтобы он атаковал с одной стороны, а я с другой. और मेरे साथ एक और शख्स भी था। हम जल्द ही दुश्मन तक पहुंच गए। उसने कहा कि वो कतादा क्या ख्याल है। Тогда они оба атаковали с двух сторон, и враг оказался в трудном положении. Враги выпустили в нас стрелы, и одна из них попала мне в лоб. Я вынул стрелу, и мне показалось, что я вытащил кусок железа. Я поехал дальше, и передо мной появился быстрый всадник в доспехах. Он узнал меня, но я не узнал его. Он сказал: «О Абу Катада, Аллах ввел нас с тобой». कि कहा कि मैं चाहता हूँ कि तुम एक तरफ से हमला करो और मैं दूसरी तरफ से। फिर उन्होंने हमला कर दिया दोनों ने। Он снял шлем с головы, и это был Масада ибн Фазари. Он сказал: तो एक तीर इनकी पेशानी पर लगा जा लगा। अबू कतादा कहते हैं कि मैंने वो तीर निकाला। «Что ты предпочитаешь, сражаться мечом, копьем или побороться?» Я сказал: «Это зависит от тебя. Делай, как хочешь». Он ответил: «Тогда давай бороться». Хузур поясняет, в те времена действительно были необычные способы ведения войны. उसने कहा है अबू कतादा Он спешился с коня, и я тоже спешился. Я привязал своего коня к дереву и оставил там свое оружие, и он поступил так же. Затем мы начали бороться, и Аллах даровал мне одержать верх над ним. Я повалил его на землю и сел на него, находясь на нем. Я решил встать, чтобы взять свой меч, а он хотел взять свой меч. ने कहा ये तुम पर है, तुम जो चाहते हो कर लो। उसने कहा फिर कुश्ती लड़ते हैं। वो अपनी सवारी से जंग के भी अजीब तरीके थे उस जमाने में। वो अपनी Мы находились между двумя армиями, поэтому кто-то из нас мог быть атакован в любой момент. और अपना असला वहीं रखा और उसने भी ऐसा ही किया। फिर हम लड़ने लगे और अल्लाह ने मुझे उस पर गलबा दे दिया। मैं उसके ऊपर Что-то ударило меня по голове. Борясь, мы подошли к оружию Масады. Я протянул руку и поднял его меч. Когда он увидел, что меч оказался в моих руках, он сказал: «О Абу Катада, прояви ко мне хотя бы немного почтения». मसदा के हथियारों तक पहुंच गए। Я сказал: «Нет, теперь твое место в аду», и убил его. जब उसने देखा कि Я завернул его в свою накидку, потом надел на себя его одежду, взял его оружие и сел на его коня. Потому что, когда мы боролись, мой конь убежал к врагу, и они обрезали ее поводья. Я быстро поскакал вперед и догнал племянника Масады. С ним было еще 17 всадников. Я подал им знак, и они остановились. Когда я приблизился к ним, я атаковал их, пронзив племянника Масады копьем и сломав ему шею. Его спутники побежали, а я захватил верблюдец, который враги оставили, убегая во время нападения Хазрата Сальма бин Аква. मैंने उनको इशारा किया तो ठहर गए। फिर जब मैं उनके करीब पहुंचा तो मैंने उन पर हमला कर दिया और मसदा के भतीजे को निजाम Еще о некоторых подробностях этого похода, иншаллах, я расскажу в следующий раз. को अपने कब्जे में ले लिया जो हज़रत सलमा बिन अकवा के हमले के वक्त दुश्मन छोड़कर भाग गए थे। ये इस वाक़या के ग़ज़वे की मज़ीद तफसील भी अभी है जो इंशाअल्लाह आइंदा बयान हो जाएगी। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي
يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر